лучше тебя в этом мире и нет. Мироша скучает, считает часы. Ждем мы твоей неземной красоты. Из Анапы в Питер поезд летит. Сердце от встречи сильнее стучит. Тени у входа прилег и сопит. Выйти на улицу очень спешит. Ждет он хозяйку, виляет хвостом. Счастьем наполнится скоро наш дом. Мчись, паровоз, по стальным путям к нашим любимым и теплым сетям. Мама, мамуля, тебя мы зовем.